Всех приветствую. Меня зовут Алексеев Андрей Викторович. Я врач клинической лабораторной диагностики. В последнее время мы заметили в лаборатории, что очень много микоплазменной легочной инфекции. И направляют помимо на анализ ПЦР на антитела иммуноглобулины G, M и A. И, как правило, про А забывают. Бывают положительные и G, и M. G – это иммунные антитела, M – это острый процесс, но в самой ранней стадии развития заболевания определяются иммуноглобулины А. И вчера были такие пациенты, у которых иммуноглобулин G и иммуноглобулин M отрицательный, а А положительный. Не забывайте назначать на иммуноглобулин А на микоплазменную инфекцию.